это. Все. И он вот так вот заряжается там со всех сторон. Вот тут. Мы будем жечь сейчас камин. Отойди. Пап сейчас нальет туда жидкости. Отойди, сейчас провоняет у нас тут весь зал. Вкусно пахнет. Для кого-то воняет, для кого-то нет. Вот я там поближе покажу. Давайте фокус. Поджигаем? Да. Вот он, наш камин. Камин FM. Да, немножко подвинем. Все схватилось. Папа еще долил чуть-чуть. Не надо, не надо. Ну окей. Что подкинул? Камин.